Не было рыбки? Говорит, не было. Ну что ж, тогда давайте возьмем рыбку, положим ее на носик Дона Педро и посчитаем. Раз, два. Дон Педро, мне кажется, ты свою рыбку все-таки съел. Ай-яй-яй, нехорошо обманывать. Стыдно тебе должно быть, очень стыдно. Не будешь нас больше обманывать? Ладно, поверим этому парню на слово, друзья, поаплодируем южноамериканский морской лев Дон Педро. Продолжит свою горячий парень из Южной Америки. Но вот не только на суше, но и в воде. Которая была... Так это же не гора! Не перевелись богатыри на земле русской! Не оскуднела силушка богатырская! Вот он перед нами великий богатырь! Тихоокеанский морж Илья Муромец! Вот он, славный богатырь, и статен, и высок. В бою он смел, а на перу он весел.
Даже грусть не шатается, и века простоит, не шелохнется. А мы, друзья, готовы познакомиться с самым настоящим русским богатырем поближе? Вас плохо слышно? Другое дело, когда придет вам. Встречайте! Друзья, громче встречаем, пусть он слышит, что мы действительно ждем его. Это так, Илья? Действительно, это он садится вечером на берегу моря и музыку сочиняет. Я думаю, что если мы попросим, он не сможет отказать и исполнить что-нибудь для нас. Давайте-ка дружненько, все вместе! Итак, друзья, для нас прозвучит авторская композиция под названием «Уходят в море корабли». Никто не смог победить. Полезные киты, или же просто белухи. И похожие парни способны поднять настоящую океанскую волну. На полезном языке это было «Здравствуйте, дорогие друзья! Мы очень рады встрече с вами!»
Брушевать настоящие спортсмены. Особенно их увлекают игровые виды спорта.